Исламский образовательный портал assunna.ru представляет. Хотелось бы историю вам рассказать. Это уже история, произошедшая со сподвижником пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которого звали Абдуллах ибн Хузафа. Это случай рассказывает имам Захаби в своей книге «Сир». Это тот случай, когда во время правления Умара, когда правителем мусульман был Умар, сподвижник посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, войско мусульман столкнулось с войском Византии. Мы знаем, что в ту пору, можно сказать, миром правили две державы. Это Византия и Персия. И вот мусульманское войско идет, значит, в бой с одной из самых величайших держав мира. И в этом столкновении в плен к византийцам попадает сподвижник посланника Аллаха Абдуллах ибн Хузафа. И византийцы слышали о стойкости, о храбрости сподвижников пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и узнав, что теперь в плену находится сам сподвижник посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, они радостно сообщают эту весть своему императору. И узнав об этом, его отдельно заводят отдельно в темницу и морят голодом, не дают кушать. Перед ним ставят только лишь мясо свиньи и алкоголь, вино. Потому что знают, что мусульманину это есть запрещено. То есть испытывают его стойкость. Что же теперь он сделает? Проходит день, второй, третий, он не прикасается к этой еде. И та стража, которая его охраняла, они видят, что Абдуллах, этот сподвижник, он уже еле-еле передвигается, даже встать не может. Он, можно сказать, да, уже ослабел, уже находится при смерти, и боясь, что он умрет, отправляется к императору и говорят, если его сейчас не накормить, если что-то не сделать, он умрет. И тогда его приводят к императору, и император его спрашивает, ты почему не покушал? Перед тобой же было мясо свиньи, вино, ты почему не прикоснулся к ним? На что Абдуллах ибн Хузафа ему отвечает и говорит, даже если мне шариат в таком положении дозволял покушать, в шариате, если есть крайняя необходимость, что человек уже находится при смерти, человеку можно покушать даже мясо свиньи в той мере, которая необходима. И этот Абдуллах ибн Хузафа говорит, даже если мне шариат позволял в тот момент покушать вот это мясо свиньи, но я боялся, что после этого вы будете смеяться над исламом. Понимаете? Мы сегодня что видим? Мы видим, какое отношение к исламу тех людей, которых называют себя мусульманами. Кто-то курит, кто-то пьет, а сподвижники посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, даже в таких положениях, даже в таких случаях не прикасались к хараму. И тогда этот император ему говорит, хорошо, ты перейди в христианство, откажись от ислама, и пол моего царства я даю тебе, и ставлю тебя моим визирем, моим помощником. На что Абдуллах ибн Хузафа говорит, даже если ты мне все свое царство дашь, и все богатства не только свои, но и всех арабов, даже тогда я не соглашусь даже на мгновение ока отвернуться от ислама. Услышав эти слова, император разозлился и приказал его привязать к столбу. Привязали его к столбу, и лучники стали в него стрелять, но стрелять специально, не попадая в него, то есть напугать. И это все происходило в присутствии других византийцев перед всей публикой. В него стреляют, но видя его бесстрашие, и о каком бесстрашии может идти речь, когда он знает, что стрела в него попадет, он встретится с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Что может быть радостнее для сподвижника, чем встреча с его любимцем посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Поэтому для него это было не чтобы говорить о страхе, это для него любимее всего было. И
когда увидели в нем его бесстрашие, что он не боится ничего, приказывает привести котел, чтобы забросить его в этот котел. И когда его уже подвели к этому котлу, чтобы забросить его туда, в этот момент на его глазах появились слезы. И император подумал, что вот я смог сломить волю самого сподвижника пророка, обрадовался и приказывает его привести к нему. Его приводят к императору, и император ему обратно предлагает: откажись от своего ислама. Он говорит: нет, не откажусь. Тогда тот спрашивает: а почему ты плакал? Он отвечает и говорит, обратите внимание, он говорит: я плакал не из-за того, что боялся смерти, а плакал из-за сожаления, что вот сейчас меня бросят, и я умру. И у меня только лишь всего одна жизнь, чтобы эту жизнь дать на пути Всевышнего Аллаха. А я бы хотел, чтобы у меня была жизнь в количестве волос, которые у меня есть на голове, и чтобы каждую свою жизнь вот таким образом отдать. Эти слова сразили не только императора, но и всех присутствующих этих византийцев. Они были ошеломлены таким ответом, такой стойкостью. Между ними начали говорить вот эти слова. Да? То есть у них в самих сердцах византийцев появилось сомнение в своей вере. И видя уже, страшась, боясь за своих византийцев, император его зовет к себе и говорит: ты хотя бы поцелуй мою голову, я тогда тебя отпускаю на волю. То есть у него уже выхода другого нету. Он не смог его сломить, но он уже боится за других византийцев, что они перейдут в ислам. И говорит: ты мою голову просто в присутствии этих людей поцелуй, и я тебя освобождаю. Абдулла ибн Хузафа, немного подумав, он ему говорит при одном условии: ты освобождаешь не только меня, но и всех пленных мусульман, которые находятся у тебя. Он дает свое слово, что освобождает всех пленных, и Абдулла ибн Хузафа подумал, что ничего страшного не будет, если просто взять, поцеловать его голову, но взамен за это освобождаются все мусульмане, которые находятся там в плену. Вот, подумав над этим, он подходит, целует его голову, и его и этих всех пленных мусульман освобождают и отправляют к себе на родину. Вернувшись к себе домой, и когда рассказали Умару, правителю мусульман, об этом случае, о том, что произошло, услышав это, Умар, радийаллаху анху, подходит к Абдулле ибн Хузафе и говорит: сегодня каждый мусульманин обязан поцеловать голову этому Абдулле ибн Хузафе. И первым из них буду я. Подошел и поцеловал ему голову. И после него стали подходить другие мусульмане и целовать его голову за то, что он вот таким образом вывел из плена других мусульман. Обратите внимание, опять-таки, что мы видим в этом случае? Мы видим стойкость, да, этих сподвижников, что в каких бы трудностях они ни были, они не забывали, что в первую очередь они являются мусульманами. А ведь посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был пророком не только для них. Он является посланником Аллаха ко всем людям на земле. И вместе с этим и к нам тоже. Поэтому мы не должны думать: а это были сподвижники. Конечно же, их степень, их уровень – это великий, большой. Но мы же ведь тоже мусульмане. Аяты Корана, хадисы посланника Аллаха тоже же ведь обращены к нам с вами. Об этом мы не должны забывать. И поэтому, вот, зная о тех трудностях, которые они испытывали, и все равно держались стойко на исламе, пусть Аллах нам поможет, вот, помня вот эти примеры, тоже так же стойко держаться в исламе и не отходить даже ни на 1 миллиметр от тех норм, от тех требований, которые требует ислам. Пусть Аллах нам в этом поможет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху.